тебе приготовила сбор. Здесь у меня чабрец, мальва, южник, таволга и душица. И вот они все обладают хорошими именно сейчас противовоспалительными и отхаркивающими свойствами. Вот смотрите, чабрец используется при заболеваниях дыхательных путей. При ЖКТ это очень хорошо, у кого атония и спастика, то есть, да. Мальва это у нас вытаскивает старую инфекцию, старую всякие болезни. Мальва очень хорошо, особенно она работает, это единственная трава, которая работает при раке горла. Зюзник это у нас идет сердечные заболевания, нарушение сердечного ритма, мастопатия, интоксикация и затяжной кашель. Таволга это мощная трава противовирусная, противогрибковая, против гриппа, короче. А душица это у нас отхаркивающая, противовоспалительная, желчегонная, седативная и противомикробное действие. Вот это я сейчас все соберу, заварю и буду пить такой чай.